Всем! Мы приехали на водопады. Здесь такая красотища. Медовые водопады рядом с Кисловодском. Посмотрите, какая кругом красотища. Обалдеть! Сейчас мы будем спускаться ниже. Вон там водопады далеко. Сейчас я приближу. Вот они. И мы попробуем туда спуститься. В результате землетрясения здесь был образован вот такой каньон, по-моему, называется. Такая расщелина. И мы спускаемся сейчас по ней. Боишься, Дашуня? Надо все равно красоту посмотреть. Пойдемте дальше. Вот такая красота. Просто супер. А здесь люди спускаются. Дашуня у нас молодец. Как турист, да? Даш, все, уже не боишься? Здорово? Красота. Только можно, да, покидать, да? Папка, привет! Джигит наш, обалдеть! Сейчас. Портрет где повесите? В спальне или в кухне? Здесь прям возле водопадов есть такое подворье. Дашенька, да? Да. Корм надо взять, что ли? Да. Хочу дом. И корм, по-моему, тоже. Вот такая коза с такими рогами красивыми. И наш папка Джигит. Он сфотографировался на коне. Ему подарили вот такую шапку. Помаши ручкой. Девчонки с папой спустились к речке горной. Сейчас я их приближу. Вот они. Машут мне. Вот такой у нас джигит. Папка, да. Как здесь красиво. Обалденно. Посмотрите. Какая красота. И там еще наверху. О, подвиг. Загадай желание. Одну монетку. А потом рыбки их съедят, да, эти монетки? Загадала? О, сколько рыбок. Пойдемте дальше. Мы едем с Медовых водопадов. Дорога просто сказка. Вернее, не дорога сказка, а природа сказка. Дорога сама ужасная, но природа просто чудо. Горы обалденные. Вот такую проезжаем гору, интересно, с пещерами. Они какие-то одного размера, кругленькие. Очень прикольные. Здесь мы специально остановились, когда ехали туда, заметили вот такой огромный стул. Посмотрите, он 2 этажа занимает, наверное. Умельцы сделали.
Ладно, поехали дальше. Мы сегодня идем на концерт. Золотое руно. Чемпионы Кавказа. Народно-хореографический ансамбль. Обещает быть очень классно.
Мы возвращаемся с концерта. Так здорово повеселились. Вообще просто отличный концерт. На таком не были. Девчонкам понравилось? Да. А что больше всего понравилось? Как маленькие танцевали. Мальчишки маленькие? Девочки и мальчики. Вам больше всего младшая группа, да, понравилась? Да. А нам с папой все номера понравились. Давайте прощаться. Пока-пока. Подписывайся на наш канал, ставьте лайки. Всем до новых встреч. Пока-пока. Пока.